У меня много долгов. Много долгов. Каждый день коллекционирую долги. Вообще, на самом деле, мне иногда не надо брать долг. Но я беру. Потому что так жизнь интереснее. Так люди начинают тебе звонить. Ты чувствуешь себя нужным. И, соответственно, ты берешь долг, и они тебе названивают. А если не брать долг, то кто тебе будет звонить? Мама? А так, я маме тоже должен. Поэтому она мне тоже звонит. Есть, кстати, пятеро до завтра.